Мы приехали снимать наш новый ролик про похищение носков. И мы приехали на настоящую носочную фабрику. Посмотрите. Это склад носков. Кстати, это называется фабрика Friday Socks. Подписывайтесь на них, ссылка в описании. Вот это все носки. Димины любимые. Дима просто без ума от них. Какие твои любимые? С кисками? Моя любимая. И, кстати, я здесь охранник. Ну да, мы же его уволили после провала клипа, и пришлось ему искать новое место работы, да? Повезло, не фартануло. А они что-то как в русских сериалах, да? Вообще, на самом деле, вот здесь можно целый эпизод русского сериала снять на 40 минут, вообще даже не раздумывая. Я вкус отклеил. Это как модно. Киски, подписывайтесь на мой инстаграм. Вот это да, скажи. Вот это склад. Что там интересного? Что там интересного? Коробки. А ребята сделали нам носочки. Дин, твои носочки. Да. Смотрите, какие клевые. Мы так неожиданно резко закончили съемки нашего ролика про носки, что совсем забыли провести вам небольшую экскурсию. Поэтому приехали сюда снова. И сейчас нам Анна Гроссман, директор фабрики, проведет небольшую экскурсию и ответит на несколько дурацких вопросов. Погнали. Вот сюда устанавливается флешка с программой. Ага. Здесь выставляются все настройки, сколько пар. И вот это все отвязывается на машине и спускается в эту трубу. Уже носок. Ну да, мы снимали, она так весело оттуда выплевывается. Потом носок переходит на кетельную машину. Вот они две стоят. Что там с ними делают? Зашивают носок. А, то есть они сейчас как Да, с дыркой. да, И это вручную, ну, на машине зашивается. да. Зашиваются на машине. Ага. И потом уже в печь формуют носки. А это огромная печь. Открывается. Тепленько. И вот после этого только упаковывать начинают. То есть носки жарятся и принимают форму. Да, А, вот на они, формах, да. То есть носки одеваются. Это они вручную одеваются? Да. То есть они вручную одеваются на эти формы и на них запекаются в печи. Посмотрите, насколько больше всего стало на складе. То есть начался сезон, начали обвязываться. Мы бы сейчас тут не развернулись. Развернулись мы тут сейчас Да. точно вообще. А вот теперь и перчаточки. Суточка. Из корги. Ага, а такс нету, да? Нету, да. Вот так вот. Надо исправляться. Прикольно. Крутые, крутые. Смотрите, а по поводу размеров. То есть у вас же, получается, разные машины на разный размер настроены? Нет, одна машина вяжет все три размера. А, одна машина, все три Да, размера. просто программа переустанавливается с нужным размером, и это все отвязывается. Круто, очень удобно. Вау! Мы здесь снимали уже. Но мне кажется, что и пряжа тоже больше стала. Ну, больше подвозим. Да. Заканчивается, подвозим постоянно. И скажите, вот, допустим, мы вот желтые, да, носки использовали для ролика. Не помню какие. Какие-то либо такие, либо Вот такие. желтая пряжа, из вот, нее желтая вяжется. пряжа, точно. И вот насколько носков пар хватает от одной такой бобины?
На 40 пар. На 40 пар? Немного, я думал, больше получится. Нет. То есть целая вот эта огромная бобина. Да. То есть вот здесь всего 40 пар носков. А почему в дизайнах можно использовать только 4 цвета? Потому что это такого класса машины, которые больше не могут вязать. Ага. То есть есть машины и больше, да? Есть, которые вяжут больше цветов, но, к большому сожалению, мы пока себе не можем позволить. Но в планах есть, чтобы вязала 5-6 цветов. Мы хотим делать апгрейд своих машин, устанавливать дополнительное оборудование, чтобы мы могли и больше цветов вязать, и другие рисунки, которые в данный момент мы тоже сейчас не можем повязывать. Ну, хотим отправлять за границу, но там тоже свои нюансы Ну да, есть. с этой работы. почты. Я вот в Мексику не могу календари до сих пор отправить, нет сообщения с Мексикой почтового. Но мы отправляем только сейчас в ближнее зарубежье. Ага. Ну, хотим начать, да. В планах есть. Это круто. А там уже как главбух наш скажет, будет это в планах или нет. Штат человек. Ну, штат 21 человек. О, ну, Да, это вместе с ребятами, которые На станках, отдел продаж, отдел маркетинга, упаковка, все. ну, это прилично на самом деле. Отлично. Конечно. А дизайн кто придумывает? Ну, у нас есть директор бренда, который совладелец. В основном придумывает он. Ага. Ну, он, конечно, голова, да, в этом плане. Это Поэтому Сергей, да? не Да, корги, он дает задания дизайнерам, что нужно делать, а дизайнеры уже его идеи воплощают в жизнь. Он такой, я в мире носков. А он такой же скромный. Очень. Да, такой же скромный, да. Можно посмотреть его интервью и увидите, какой он скромный у нас. Нам это вырезать или можно оставить? Я думаю, можно оставить. Мы ему ссылку кидать не будем. Большое спасибо, носочная фабрика. Большое спасибо, Анна, что пустили нас, что мы сняли тут такой крутой ролик. Большое вам спасибо. Мы же ваши фанаты. Мы ваши тоже. Я единственное не могу такие длинные носки носить, у меня ноги болят. А вот Ира с Димой носят с удовольствием. Дима вообще их не снимает. Ну, прикиньте, оказывается, тут и короткие носки тоже есть. Так что я прошу прощения за дезинформацию. Так что можете вот себе подарочку взять. Так, давайте выбирать. Если читаешь это, то что? Возможно, я Блин, да, возможно. Я всем говорю, что я не алкоголик, но, возможно, все-таки я алкоголик. Великий и могучий русский язык. Вот как это перевести вообще? Чили-пиздрики. Что, с коржами взял носков? Нет, с коржами не взял, я таксятник. Гори в аду. Вот шикарная тоже. А мне вот это нравится. Тяжело быть взрослым. С таблеточками. Актуальненько, да? Вообще актуальненько. Я себя взрослым не считаю. Точнее, считаю себя взрослым, но есть просто взрослые, а есть нормальные взрослые. Вот я ненормальный взрослый. По-моему, на этих носках написано «Не бери меня». Не беси меня. Не беси меня, это хорошо. На них, наверное, сложнее сделать дизайн, да? На короткие. Нет, ну, короткие это такое межсезонье. А в Не Питере все их нет? носят. А у нас нет, да, в Питере межсезонье. В этом году так получилось просто. Так, фабрику вы посмотрели, а теперь зададим несколько вопросов, которые интересуют лично меня. Вот что сказали ваши родные, близкие, когда вы сказали, что будете делать носки? Мама только про зарплату уточнила. Просто мы, когда начинали заниматься вот ютубом, всеми этими делами, нам говорили, что мы больные, что вы пошли, нашли нормальную работу. То есть делать носки, это что же такое необычное? Ну, в самом начале, да, нам тоже казалось, что мы больные, потому что абсолютно не было продаж первые 3 месяца. И мы просто на энтузиазме пытались дальше работать. Чтобы запуститься, нам где-то нужно было 1,5 года, чтобы мы выросли до тех объемов, которые бы нас могли кормить.
Это самая главная ошибка. Все хотят сразу и сейчас. Такого не бывает нигде. Только банк если ограбить. Да, это точно. Смотрите, я когда ползал там между рядов, я увидел то, что пряжа сербского производства. Нет, не Не сербского. сербского? Она вся производство Туркменистана. Туркменистан. А расскажите, да, что... Туркменистан, Узбекистан, да, только у них сейчас пряжа. То есть у нас в России пряжу не производят? Производят, но такого качества будет, что Ага. не захотите эти носки носить. Вот это мне всегда в таких случаях, я всегда говорю, но мы же великая держава, как так? Я вам могу как текстильщик сказать, что у нас были в свое время огромные предприятия, которые делали все это. Но когда 90-е начались, мы все оборудование просто продали. В тот же Узбекистан, в ту же Турцию. И остались мы все без оборудования. Чтобы, например, купить оборудование, которое будет делать пряжу и красить ее, это, я не знаю, просто какие-то сотни миллионов нужны. А еще так как хлопок, это как валюта, они же его покупают на бирже, то есть это не так все просто вообще абсолютно. Офигеть. То есть биржи, на которых делают ставки, выкупают этот хлопок. Хлопок, он только в долларах, то есть мы еще зависим от доллара. Офигеть. То есть у нас, вот, например, за год подорожала пряжа больше, чем на 45% с прошлого года. Казалось бы, делаем носки с прикольными дизайнами, да? А сколько подводных камней? Вообще. Я уверена, что это мало толика того, Конечно. что мы можем спросить. Так мы что даже не просто подразумеваем. не будет нигде. Да, Покажите, какой ваш самый любимый дизайн. сейчас покажу. Так. Вот наша самая хитовая модель была первые 2 года. Вот они, таксы. Таксы! Это была прям хитовая модель. Даже некоторые жаловались, что мы ее сняли с производства, поэтому вот сейчас другие таксы. В другом цвете, да. Желтые очень крутые таксы. Желто-розовые, Да. А смотрите, по поводу машин, да, то есть машины это достаточно редкие, то есть это машины, которые вяжут носки. То есть у них реально как-то есть обслуживание в России, или вы все сами обслуживаете своими силами? Сами все обслуживаем. Вот технолог, который в отпуске, все обслуживает. Офигеть, он такой на вес золота у вас должен быть. Да. То есть, Поэтому находит мы, отпуск. мы без рук, да, когда он уезжает. Потому что даже, насколько я знаю, сейчас не выпускают даже технологов трикотажного производства в России. То есть нет образования, это что такое? Да. ну, потому что все в Китае, да, сейчас шьется. Ну, видимо, да. Есть еще какие-то одиночные такие. Вот у нас есть партнеры проект 111. У них полностью трикотажное производство. У них женщина-технолог, которая во всех этих машинах разбирается. Но она тоже при Советском Союзе еще университет заканчивала. То есть потому что вот мы пытались в помощь второго технолога взять, мы так и не нашли. Сейчас вот здесь на экране появится ссылочка на сайт Friday Socks. Заходите, там куча крутых дизайнов. Мне очень все понравилось, я рекомендую. Надеюсь, вам понравилась наша маленькая мини-экскурсия по носочному заводу. Пишите в комментариях свое мнение. Мне вообще очень нравятся такие вещи. И это, наверное, даже интереснее, чем какие-то просто походы по достопримечательностям и так далее. Ну а свое мнение обязательно напишите в комментариях. Спасибо. А что это тут у вас такое? Купание. Плаваете? Да. Джакузи? Да. Ничего себе ты крутой какой. Давай, давай, лапками зарей. Давай, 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 давай. Давай. Не фырчи мне там. Давай. Джей, ты идешь купаться? Купаться идешь? Пошли давай купаться. Ладно. У меня 1 раз, я боюсь. Да, конечно. Раза 3. Боюсь страшно. Давай, давай. Не страшно, молодец, сладкий. Да, здорово. Вот это молодец, вот это такса. Ой, здорово. Джей, ты как? Не утонул? Еле спустя. Скажи, а я нормально. Вот трусня у меня брат вообще. Джей, ты уже взрослый пес и ведешься, как маленький ребенок. Что это такое, а? Ой, встретил. Да. К нам приехали гости, Ирина мама, Ирин папа. Посмотри сюда. Папа, посмотри сюда, вот так.
И проводим очередную экскурсию по Питеру по тем же самым маршрутам 10-й раз в этом году. А зато для нас это первый раз. Так что все это нам Когда хорошо. ты последний раз была в Ленинграде? В Ленинграде я была последний раз в 1978 году, по-моему. Да. 40 с лишним лет назад. Офигеть. Мы решили немного разнообразить маршруты. Сейчас поедем на бас туристики. Вообще рекомендую в любом туристическом городе первым делом прыгать на бас туристик, сделать один кружочек, и уже поймете, что хотите посмотреть поподробнее и так далее. Классная тема. Так, смотрите, цены на бас туристики для граждан России 1000 рублей, для иностранцев 2000 рублей. Вот такие бас туристики ездят по Питеру, и мы в точно таком же, на втором этаже. Ну что, поехали? Поехали. Погнали. Папа никогда не был в Петербурге и мечтал посмотреть крейсер «Аврора». Вот мечты сбываются. Офигеть. А это очередь, чтобы попасть на «Аврору». Пошли билеты покупать. Итак, 12:01. Мы встали в очередь. Посмотрим, за сколько мы ее отстоим. 38 минут мы стояли в очереди. Ну вот что-то появилось интересное, трогать нельзя. Вот так всегда. Не крутится? Крепко, надежно. Шлюпочки. И вот она, та самая судьбоносная пушечка. Не трогать. Нельзя ее трогать. Вот эта пушка стреляла по зимнему. 25 октября 2017 года из крейсера «Аврора» был холостой выстрел в сторону Зимнего. Это был знак штурма. В каких прикольных штуках она стоит. А сейчас мы посмотрим еще 6 залов, которые входят в стоимость билета. Итого стоимость билета на «Аврору» для взрослого гражданина Российской Федерации 400 рублей. Сюда входит экскурсия по верхним палубе и 6 залов. Макет «Авроры». Быт новичков крейсера «Аврора». А это гильза. Еще посмотрите, какого цвета был зимний в 1917. Красненький. «Аврора» – участник русско-японской, Первой мировой и Великой Отечественной войн, свидетель героизма и безответной преданности отчизне моряков. Понравилось? Да, пойдет. Хорошо. Ну, мне так на троечку, конечно. Просто походили по палубе, какие-то пушки, ничего трогать нельзя, ничего крутить нельзя. Ну, на любителя. Вообще вот отсюда, с Васильевского острова, лучше всего любоваться Зимним, посмотрите. Потому что когда рядом с ним стоишь, ты не можешь захватить его целиком. А отсюда очень хорошо видно все. Это такая прикольная традиция — фотографироваться на фоне каких-то достопримечательностей. О! Иди сюда. Она же грязная, вы чё? Зато не вы, с Невы вода. С Невы вода. Мама все уже отфотографировала? Нет, еще не все. Еще не все? Что, все отфотографировали?
Да если еще нет, наверное. Еще, наверное, что-нибудь. Если телефон зарядки хватит, буду еще фотографировать. Понял. Сильнее голову высовывай. Еще, еще. И давай. Сфоткала? Да. Иди, дед. Нет, Да, иди, дед. Мы люди прикольные такие. Давай, давай. Сильнее высовывай голову. Давай, давай. О, вот класс! Вообще класс, дед! Ира, выставишь в интернет, вообще купят. Джей, ну хватит уже к дедушке приставать. Меня же как, но... Ира с родителями улетела в Ростов. Ну, Ира по зубам, по своим зубным делам. Ну, и родители заодно отвезти до дому. А я остался-то один совсем с таксами. Ира наготовила мне пельмени. Но я понял, что я уже забыл, как варить пельмени. Он открыл рецепт, смотрю, сколько они должны вариться. Короче, они должны закипеть, всплыть, и после этого еще 5-7 минут вариться. Нормально, думаю, справлюсь. В рецепте пишут, что чтобы пельмени не слиплись, нужно добавить ложечку растительного масла. А для вкуса надо добавить лаврушку, перец и соль. Ну и пельмешки не забыть. У меня вон еще на завтра пачечка осталась. Ну да, не густо. Так, смотрите, пельмешки всплывают. Вроде не слиплись. И я завел себе таймер. Через 6 минут 30 секунд будем кушать. Таксы, вы по маме скучаете? Не очень, да, сказал. Папа тоже холосый. Папа с нами сплавляется вроде. Зайчик, а ты скучаешь, да? Мало пельменей мне Ира оставила. Мало пельменей. Мне кажется, уже готово. Но думаю, да. Ой, а как плитка выключается? Вот так, наверное. Пельмешки. Я люблю, когда масла побольше в пельмешках. Прикол. У Иры вкуснее получается. Я не досолил и переварил, что ли, мясо. Прикол. Может, значит, профессионал, да? Поэтому я и не лезу в кулинарию, потому что я не профессионал. Несмотря на то, что пельмени я испортил, я сожрал все. Обычно на завтрак Ира готовит овсяную кашу. Но мне кажется, если я с пельменями не справился, то овсяная каша мне не светит. Попытка номер 2. Да, сегодня уже лучше. Но у Иры по-любому есть какой-то секрет. Надо будет его выведать. Кто там приехал? Чего вы тут разгавкались, а? Что за гавка? Здравствуйте, здравствуйте, мои хорошие. Здравствуйте, здравствуйте. А смотри, кого я тебе привела. Посмотри, кого я тебе привела. Джей, мальчик мой любимый, да. Джей. Джей, посмотри, кто еще пришел. Иди ко мне, Саюня. Мой мальчик, да. Дядя Дима, можно я тебя просто съем? Мам, у нас к тебе один вопрос. Какой зайцы? Где игрули? Нет, как ты делаешь такие вкусные пельмени, как ты их варишь так вкусно, а? Дим, в чем секрет? В любви. Я же любовь забыл закинуть. Я же тебе показала, где она на полочке лежит. Точно, косяк. Эх ты. Наконец-то приехал мой массажист.